Конечно, вследствие того, что на сегодняшний день практически четыре человека основного состава стартового нашего не смогло принимать участие в игре. Это наши лидеры. И Ковалевский Вячеслав, и Артемович Андрей, которому позавчера сделали операцию. И Жужа, и главный на первый номер Гусаковский. Поэтому игры, конечно, получились сложные. Но к моими, как сказать, к моей радости Денис Сотник, наверное, в первых этих двух играх э, сыграл лучше, чем он играл все, что <laughs> до этого. Поэтому э, одна ошибка в вчерашней его игре и одна ошибка в сегодняшней его игре, я имею в виду потери у мяча, а не тактические ошибки. Конечно, для у него это нас это очень большой прогресс, потому что практически с, меньше с пятью с ошибками за 10 минут он, он не уходил. Поэтому за этот момент очень мы сильно переживали. То, что ребята собрались и вчера, и сегодня, и довели мяч, но мы ставили игру на больших, и она где-то принесла свои дивиденды. Вчера посадили на фалы больших команды Запорожья. И это принесло свои сегодня. Вытянули игроков из больших на периметр и получилось больше забить. Единственное, конечно, сегодня полностью провалил игру Евгений Карагаков. Вот. Дальше можно сказать, что то, что он получил пять фолов и сел, скорее всего, что... Ну так, гипотетически могло бы привести непонятно, что варианту, если бы он не сел. Потому что видите, что сегодня просто был неуправляемый, и терял мячи на ровном месте и практически не исполнял того, чего от него требовалось. Но хорошо отыграли Сергей и Юра, Сергей Сабутский, Юра Кузьминец. И им помогли Липин, Куракин, Сотник. Вот. Поэтому где-то за счет командного духа где, опять же, были командные действия, оно приносилось. Как только сбивались на индивидуальную игру, сразу, как правило оно приносило одни ошибки, потому что, к сожалению, индивидуального мастерства у нас не хватает для того, чтобы один человек мог порешать. То есть только за счет команды действий как в нападении, так и защиты. Хотя ошибок было много, как с одной, так и с другой стороны, в смысле, как и в нападении тактических, так и в защите. Но победили две победы. Очень жалко, что мы не выиграли игру последнюю в Кременчуге, что могло бы нам привести когда мы заняли бы шестое место. Так, скорее всего, при любом раскладе, как с некоторыми команды, мы сегодня заняли седьмое место. Если я не ошибаюсь. Хочу поблагодарить всех болельщиков э, за то, что поддерживали нас в это для нас очень сложное время. Потому что, как видите, на сегодняшний день мы находимся в очень тяжелом и пока я так вижу, что не видно понимания и поддержки со стороны властвующих органов нашей власти. Спасибо большое, всем большой привет.